Меня зовут Владимир, я хозяин хозяйства ГЦ Канд Владимир из село Васиен, район Ялувень, Республика Молдова. Мы имеем 200 гектар земли выращиваем кукуруза подсолнух, в и ячмень. Для нас нужна один хороший транспорт для перегрузка зерно и мы решили покупать от компании DTх один бункер перегрузчик BMP16 украинское производства компании EGRITECH. Мы очень довольны от этого агрегат. У нас этот агрегат увеличил продуктивность комбайна на 20%. И мы очень рады от этой покупки. Мы рекомендуем у других хозяйств покупать этот агрегат. Наверное, у них нужно и можно работать с этим с эти БНП-16. Или другие, какой, какой у вас нужен.